Здравствуйте! Мы находимся в семейной мастерской БУК. Зовут меня Буката Сергей. И сегодня я хочу начать серию роликов об изготовлении портала для электрокамина. На изготовление портала используем древесину дуба. Делаем заготовки, из которых сделаем щит для изготовления каминной доски. Или полки, можно ее и так назвать. Несмотря на то, что у нас есть довольно широкая доска, ее все равно придется разрезать на узкие заготовки, затем склеить, для того, чтобы избежать дальнейшего корабления. Для распиловки доски используем круглопильный станок. Подачу заготовки производим вручную, потому как материал очень крепкий и возможно пробуксовывание ремней на приводе шпинделя. Дальше одна из самых ответственных операций. Нужно на фуговочном станке создать базовые поверхности. После фугования заготовки рейсмусуем. Это пока еще не чистовой размер. Окончательную толщину мы зададим после склейки щита. С помощью форматно-раскроечного станка обрезаем параллельное ребро тому, которое мы создали на фуговочном станке. Эту операцию нужно делать непосредственно перед склейкой щита. Если заготовки, подготовленные для склейки, оставить на другой день, за ночь они могут деформироваться. Для склеивания щита используем клей ПВА Клейберит. Класс водостойкости D3. После фиксации в ваймах оставляем в зажатом положении часа на 2. После того, как щит склеился, мы снова его фугуем. Дальше обработка в рейсмусовом станке. Мы выравниваем поверхность и задаем нужную для нас толщину. Следующий в работе обрабатывающий центр. С помощью него мы зададим форму каминной доски.
Чтобы не порезать вакуумные подушки, центр не дорезает около 2 мм. Нам на помощь приходит элементарный фрезер Фиолент, и мы убираем лишнее. На этом первая часть сериала закончена. Ждем продолжения. Кому понравилось, ставьте лайк. Кто не подписан, подписывайтесь. До свидания.